Дуже тяжка ситуація, криші немає, походження велике, захочеться побачити все. А ви тут працюєте? Так, я менеджер. А розкажіть, коли прийшли і яка була перша реакція, коли це все побачили? Ну, Вчора, вчора все, все чули, вчора зрозуміли, що, що на роботі такий приліт. Ну, дуже, дуже тяжко. Всі переживаємо, директор плаче, всі плачемо. А злостные люди, где вы сейчас пробираете? Да, злостные, конечно, значит, злостные. Треба помогать. Багато загалом тут ваших працівників залучено зараз до прибирання? Всі, хто змог, всі прийшли. Ви зайдіть і всі посмотрите. Вони всі в будрості. Все, це у них. вытерла это руки. Вот это я такой директор с, с, такими руками. Спасибо, люди пришли. И те, которые раньше работали, и родственников привели. Спасибо. Только надеемся на, на, на свои силы. И все. Працюем, насколько можем, працюем. Людей дуже недостатня Люди наши, працівники и ушли воевать, защищают нас. Но то, что было вчера, это, конечно, пределы всему. Я тем более проживаю, это недалеко, я чула, бачила и контактувала. Тут у нас б... был это в ночи э, охоронец, он очень наляканный, у него шок, потому что выбухи были, вы бачили, у нас крышу пробила, пробила крышу, обвалились панели кровли, панели обвалились, абсолютно все, совершенно тут трудно посчитать. Здесь была прокуратура, спрашивала, вы посчитали сколько? Да тут невозможно посчитать, потому что цех у нас вы можете посмотреть какой, это стандартный большой производственный цех. Мы его уже дважды, мы уже его как-то закрывали, но были разрушения, но не такие разрушения. Поликарбонат покупали, за застилали. Но то, что сейчас нет ни одного. Просто я даже сейчас не могу заняться этим подсчетом, потому что элементарно сейчас ну, делаем то возможное, но у нас проблема. У нас висят потолочные панели, которые держатся непонятно на чем, и мы боимся, я туда людей не могу поставить, чтобы они могли убирать эти завалы, потому что с крыши падают остатки э, ну, будивли, там кирпичи, перекрытия, то есть очень опасная зона. Позвонили в прокуратуру, пожарникам, ДСНС. ДСНС позвонили. Ну, пока что вот сам. Если есть возможность, хотя бы под, подскажите, куда в этой обстановке бросаться. Я думаю, что никому это не надо. Я вижу, как разрушаются те здания, которые раньше были попадания производство. Мы производственная фирма, чисто производственная. Не торговля, а производство. Люди нам обращаются со всей Украины. Ну и что, теперь все. Теперь все. Я даже не могу какую-то зарплату людям, с чего я буду платить за то, что они придут и помогут. Ну, что я могу сказать? Надежды на светлое будущее очень мало очень мало то, что мы можем восстановиться. Только надежда на наши вооруженные силы. Один же. Он же бензин даже остался. Вон, в воде видно бензин. Видите, фиолетовая это? Mm -hmm. вот это ж... Еще Да. Это ж еще пидор. А вот это ж шахеда. <coughs> вот это заправка. Вот это что залышилось, это ж еще... Да. Так вот. А сколько их все прилетело? 17 mm -hmm. штук сюда. Знаете, Освободили. Скільки людей? В обчому десь 20 людей задіяно. І трактористи, і прибиральники. І Ми прибираємо не тільки тут. Ми і з тієї сторони ямки закладуємо. Навіть мастера сьогодні підключили, він лопатою працює. Я кажу, як це найради, що Артем Григорович взяв лопату і він працює. Всі задіяні, і замдиректора приїхав. Всі заінтересовані, щоб скоріше обрати. Ну щоб зробити приємно, хоч тим, що нема такої грязі, тому що МЧСники сказали, що ми вклоняємося комунальникам, тому що вони всю грязь убирають. А ми вже після них йдемо. Це одна єдина людина, яка сказала правдиві слова. Дійсно, спочатку йде грязна робота наша, а потім вже йдуть МЧСники.